Набережная Кабардинки очень красивая. Посмотрите, как вот не влюбиться вот в это. Мы находимся в центральной части набережной Кабардинки. Солнышко светит, фонтаны работают, людей нет. Никого нет, карантин налицо. Постепенно, видимо, открываются сувенирные лавочки, прошопы пляжные, где можно купить пляжное оборудование. Ну и вот так вот изредка прогуливаются люди, то ли местные жители, то ли туристы. Сейчас мы пройдем дальше, ближе к морю, и посмотрим, какая она набережная в Кабардинке. Центральный дельфинарий в Кабардинке. Полное описание об этом объекте вы можете увидеть на нашем сайте getfilm.ru. Вот. Ну а сейчас мы видим, что он закрыт. Кассы закрыты, никого нет. Ждем открытия. Рада! Вы только посмотрите. Благоустроенный пляж. Очень мило. Беседочки, шезлонги, массажные комнаты, правда, не подготовлены еще. Купание запрещено, но штендер стоит. Открываются кафе. Смотри, кафе, рестораны начинают работать потихонечку. Прям потихонечку работает. Ой, вообще красивое кафе. На берегу моря очень актуальная тема. А тут вообще пусто. Пусто. Граница пляжа пансионата пустой. Ну, пару тут отдыхающих ешь. Никого нет. Обратите внимание, баскетбольные площадки, катамараны. В принципе, все есть, просто все не на море. Все не работает. Да. Все не на море, какой баскетбольный площадка. Ну, спишем, что жарко, и в Санкт-Петербурге дети не гуляют. Что она хочет сделать? Лена, на тебе водички, попей, красавица моя. Я дарующая воду, Мария. Ну, честно, набережная оживает. Тут даже музыка есть. Музыка, Лена. А этим всегда и отличается набережная Геленджика и Кабардинки, что тут очень много прибрежных кафе на берегу моря, чего нет, скажем, в Анапе, Витязево. Вот именно в таком формате. Красивые кафе с видом на море, на закат. И музыка. Морская аллея, парк аттракционов закрыт. Набережная Кабардинки сделана по аналогии геленджикской. Протяженностью она примерно 2 километра. Ну вот, если вы обратите внимание даже вот на эти фрагменты набережной, то действительно похоже на геленджикскую. Цвет воды-то какой, Лена. Вы блогеры, да? Да, а где вас посмотреть? getfilm.ru. Мама, у тебя есть интернет? Ем бургер. Вон, кто-то ест даже. Ну, смотрите, фонтаны все включены. Так, Смотрите, первые уже открылись кафе уличные. Обратите внимание, уличные. То есть можно уже сесть, заказать. Блины, чебуреки, винные купания, чебуреки. Смотрите, какие лавочки пустуют. Вы такое когда-нибудь в сезон бы могли увидеть? Пляж закрыт. Но когда нам это мешало? Зона опасная для купания.
купание запрещено. Ну, смотрите, пляж на самом деле готов. Настилы есть. Оцените сервис. Велопарковка для посетителей центрального пляжа. И бесплатный Wi-Fi. И даже зарядка для телефонов. Вода, душ. Ну, сейчас, наверное, выключим. Ой, включен. Лен, смотри, вода включается автоматически. Душ. Переодевалки. Ну, если честно, это вообще кабардинка меня прям радует. Двенадцатиметровая Эйфелева башенка. На самом деле набережная очень чудесная. Очень приятная. Ухоженная, размечены зоны. Есть для инвалидов, есть для слабовидящих, маломобильных групп граждан. Лавочки заботливо все в тенечке. То есть, да, души, зарядные устройства, музыка, еда. И все не натыкано, вот как ты идешь как будто через рынок. А все так локально. Один цветник вообще, вот, ну согласись. Я прям представляю, какие здесь вечерние променады. Честно, вот отдаю должное кабардинке. Как-то, на мой взгляд, это был недооцененный. Я здесь второй раз за свою жизнь, а по набережной гуляю первый раз. Пляжи все галечные. Она! Блин, Маша, это победа! исторический момент. Впечатлить надо. Мы нашли точная копия потерянной шляпы Марии Александровны в прошлом году с обрыва. Точная копия. Или ты уже взглянула свежим взглядом и поняла, что что-то... Мне просто кажется, та была побольше, или я привираю? Наверное, да. Не, сейчас вот я смотрю, да, оно такое ощущение у тебя сидит вот прям высоко-высоко. Исторического момента не получилось. Будем ждать. Будем искать, как говорили в кино. Сейчас парень. Жди меня, моя шляпа.